Бля, костер горел и потух, бля. А? Ну ты ушел. Короче, он еще горел потихоньку вроде. И потом все, ушел в себя. Сказал, да ну и нафиг, у вас деревяшки какие-то сырые, блядь. Пойду-ка я это обожду маленько. Слышишь, Андрюх? Блядь, а если нам сделать, например, фильтр в ведро опустить, блядь? Может, не будет так засасывать это листва? А у тебя, Андрюх, нет по это 5-литровки какой-нибудь? Пустой. А я предлагаю, блядь, это заместо нее это фильтр сделать. Дырка нахуярить, блядь, шланг на нее одеть. А? Либо это. Нет, оно не так будет присасываться. Объем-то больше будет. А? Сходишь за 5-литровкой? Сходи, принеси. Попробуем, блядь. Я ты прям сухих набрал, блядь, где-то так. Блядь, надо вылезти немножко, чтобы ноги согреть. Куда? Сейчас я перчатки повешу, блядь. Ну да, красноармеец Казанцев. Павел Казахская пропал без вести, очень на 1 сентября. Противогазами. Ну, скорее всего, где-то здесь они подняли. Да. Скорее всего, где-то они здесь, вот, может, с какой-то воронки. Да ладно, нормально. А чё, там я сейчас в воронке она писала полностью. Нормально все.